В эфире Абхазского телевидения информационный выпуск Амши Кушара. Здравствуйте. В кабинете министров Республики Абхазия прошла двусторонняя встреча с представителями рабочей группы Министерства Российской Федерации по делам Северного Кавказа во главе с заместителем министра Игорем Кошиным. Участники встречи обсудили ход выполнения мероприятий в рамках инвестпрограммы 2017-2019 годов. В частности, реконструкцию парка Принца Альденбургского в городе Гагра, канализационно-насосных станций, включая строительство напорных коллекторов, а также капитальный ремонт Гагрской средней школы номер 1. Начальник управления капитального строительства Абхазии Игорь Микваби доложил присутствующим о реализации программы строительства капитальных объектов в Гудауте. Здесь по улице Добровольцев ведутся работы по реконструкции 7-й средней школы. Кроме того, строятся канализационно-насосные станции с обустройством напорных трубопроводов, ведется капитальный ремонт 2-й водопроводной насосной станции на реке Гуместа и другие. На встрече также были рассмотрены этапы исполнения решений и контроль целевого использования средств финансовой помощи. В Сухуми в Республиканском центре народного творчества имени Ивана Кортуа открылась фотовыставка работ военных корреспондентов Отечественной войны народа Абхазии Рамина Каджая, Анатолия Шония и Георгия Цвижба. Представленные фотоснимки – это история войны. В частности, формирование Восточного фронта и, самое главное, лица бойцов-героев, многие из которых ценой своей жизни завоевали свободу Абхазии. Посетители фотовыставки имеют возможность увидеть редкие уникальные фотографии, сделанные во время Отечественной войны народа Абхазии. Всего на выставке представлено 180 работ. Все снимки сделаны на Восточном фронте. Авторы фотографий – военные корреспонденты Рамин Каджая, Анатолий Шония и Георгий Цвижба, которые, рискуя собственной жизнью, выполняли профессиональный долг. Рамин Каджая во время войны снимал не только фото, но и видео, а также записывал аудио. Мы на даче находились, вот где дача, и там Берегосток взяли грузины. Мне надо было отбить от них. И поехал, я думал, то, что могу снять с камеры. У нас 4 снаряда было на танке, 4 человека пехоты, экипаж тоже 4 человека. Там человек 150 в засаде было. Они специально запустили, чтобы танк взять. Мы хотели очистку сделать, но не смогли там. Ну, потом раньше, на второй же день тот же тогда освободили наши ребята. Вот меня тоже ранили, там такую свободу отстояли. Дай Бог, что мы ценили. Представленные на выставке фотографии красноречиво описывают все тяготы войны. На этом фото бойцы готовятся к бою. А здесь корреспонденту удалось запечатлеть, как абхазские бойцы идут в наступление. Много фотографий, на которых бойцы абхазской армии под свист вражеских пуль пытаются восстановить силы во время короткого отдыха. Есть и фото врачей после сложных, изматывающих хирургических операций, которые они делали в нереальных условиях блокадного Тхуарчала. Но, наверное, ни одна фотография не способна передать те эмоции, которые испытывали защитники Родины каждый день, рискуя жизнью для приближения долгожданной победы. К большому сожалению, Анатолия Шония и Георгия Каджая сегодня среди нас нет, но они вместе с Рамином Каджая оставили бесценную историю о нашей Отечественной войне, о тех героях, которые защищали нашу страну. Это для будущего поколения, мне кажется, и настоящего бесценная история, на котором нам надо учиться и думать о своем будущем. Инициатор выставки – художница Лиана Ачба. Она всю войну находилась в блокадном Тхуарчале. По крупицам собирала работы военных журналистов Анатолия Шония, Рамина Каджая и Георгия Цвижба. И главная цель организованной ею выставки – показать жизнь людей в окруженном врагом городе. Ребята очень старались, все показали, все сняли, все, что могли. У них очень много работ, но мы выставили такое, знаете, самое-самое. А на самом деле у них большая работа. Это была работа сделана на стоп-кадре, потому что у нас не было фотографий, было видео. Вот. Ну, хотелось, чтобы и хочу, чтобы наша молодежь видела, как прошли мы блокаду в городе Тхуарчал. Данная выставка, несомненно, представляет собой большую ценность. Ее посетители имеют возможность не просто вспомнить события 25-летней давности, но и прочувствовать то огромное желание и стремление бойцов абхазской армии к победе, к освобождению родной земли, которые выставленные фотографии передают без лишних слов. Аля Катрапш, Инала Гухава, Руслан Орлов. Абхазское телевидение.
преддверии памятных мероприятий, посвященных годовщине мартовского наступления, в Государственном музее боевой славы имени Владислава Арзенба прошел интеллектуальный конкурс с участием 4 столичных образовательных учреждений. Все вопросы конкурса были посвящены мартовскому наступлению. О том, как нынешняя молодежь знает о трагических событиях 26-летней давности, расскажет Гугут Савардания. Мартовское наступление по освобождению Сухума, которое началось в ночь с 15 на 16 марта 1993 года и безуспешно завершилось 17-18 марта, пожалуй, одна из самых трагичных дат в новейшей истории Абхазии. Хотя, как говорят эксперты, эта неудачная операция стала толчком к победе в Отечественной войне народа Абхазии. Памятные мероприятия, посвященные мартовской операции, проводятся каждый год. Организовываются различные акции, участники войны и молодежь посещают места боевых действий. В этом году дирекция Музея боевой славы совместно с Комитетом по вопросам молодежи и спорта города Сухум решили организовать интеллектуальный конкурс, посвященный событиям тех холодных мартовских дней. Такие даты, как мартовское наступление, вообще в целом все даты, которые касаются войны, это не акции, не памятные мероприятия одного дня. Это та история, которую мы должны знать. И сегодня наша основная цель, чтобы подрастающее поколение ценило, каким трудом досталась нам эта победа. Наш долг знать эти даты, передавать это правильно молодому поколению и, главное, помнить всю войну и дай Бог, чтобы никогда, нигде не было войны. В интеллектуальном конкурсе приняли участие команды Сухумского медицинского и Абхазского многоотраслевого колледжей, Высшего командного общевойскового училища и студенты Сухумского государственного колледжа. В ходе игры участники должны были ответить на вопросы о подготовке, о ходе, о участниках и результатах мартовского наступления. Кроме того, должны были подготовить доклады и показать способности в красноречии. Кому принадлежат эти слова? Мы должны говорить не о поражении наших войск, а о неудачной попытке наступления. Но сам факт того, что мы предпринимаем одно наступление, следующее наступление настойчиво ищем путь освобождения нашего родного города, говорит о нашей силе и о наших возможностях. На войне, как на войне, не всегда бывают только одни победы. Бывают и поражения, бывают и неудачные наступления. Мы не можем и не имеем права падать духом. Борьба с фашизмом будет продолжаться. Мы сделаем все необходимые выводы из нашего наступления. Я глубоко убежден в том, что победа будет на нашей стороне. Внимание, ваш ответ. Владислав Григорьевич Арцин. 15 марта в 0:45 ночи абхазские войска нанесли вражеским объектам авиационно-артиллерийский удар, после чего последовало сухопутное наступление сразу по нескольким направлениям. Сначала спецназ из 23 человек разминировал Верхний Гуместинский мост и вступил в бой с противником. По результатам всех 3 конкурсов и был определен победитель игры. Первое место заняла команда СВОКУ. 2 и 3 места удостоились студенты Сухумского государственного и Абхазского многоотраслевого колледжей. По словам участников игры, принимать участие в таком мероприятии было очень интересно. Было очень интересно, было очень сложно, потому что все команды были достойны, но мы заняли 1 место. Хочу поблагодарить всех, кто организовал это мероприятие. Было интересно узнать новые истории про мартовское наступление. Чуть-чуть трудно насчет этого разговаривать, затрагивать мартовское, потому что были очень много неудач, много людей погибло, но все равно это наша история, мы должны ее знать. Следует отметить, что участников конкурса оценивало компетентное жюри. Историк Геннадий Сулая, ветераны войны Мзия Бея и Лариса Тарба. Без боли это вспоминать нельзя. С нами были мужественные женщины, которые и погибли в мартовском наступлении. Да. Во время войны погибло 22 женщины. После войны у нас 18 женщин ушли из жизни. Все это я вижу вы и при встречах, куда вы нас приглашаете, все это цените. То есть на мартовском наступлении можно говорить долго, много и с огромной печалью. Сегодня конкурс прошел на высшем уровне. Спасибо большое за ваши знания. Чтобы никогда не было войны и чтобы вы не воевали никогда. Всем, кто принимал участие в подготовке, педагогам, наставникам, всем вам огромное спасибо. Мы получили колоссальное удовольствие сегодня. Были, конечно, неудачи, оно бывает. Неудачи не бывают только у тех, кто ничем не занимается.
Чтобы молодежь республики знала и любила историю своей страны, чтила память героически погибших и уважала подвиг всех участников Отечественной войны народа Абхазии, без сомнения, такие мероприятия очень важны. Вот почему такого рода конкурсы должны стать традиционными. Гугут Савардания, Степан Мартиросян, Руслан Орлов, Абхазское телевидение. 18 марта в Абхазской государственной филармонии имени Раждина Гумба состоится концерт «Реквием» памяти погибших в Отечественной войне народа Абхазии. Мероприятие проводится при поддержке Министерства культуры и охраны историко-культурного наследия. В концерте примут участие Виктор Абрамян-Эшба, заслуженный артист России Маргарита Спиридонова, Андрей Спиридонов, лауреат международных конкурсов Михаил Турпанов, лауреат международных конкурсов Алексей Балашов, Государственный камерный оркестр Республики Абхазия под управлением дирижера, заслуженного артиста Абхазии Давида Терзяна. Специальный гость – лауреат международных конкурсов Эмилия Терзян-Хагба. Начало концерта в 18 часов. В Галском районе уже около недели проходит механический сбор мраморного клопа. Принимают сельхозвредителя в селе Шашикуара на машинно-технологической станции. Мраморного клопа местные жители привозили в пакетах, мешках и пластмассовых бутылках. За килограмм собранного насекомого вредителя людям выплачивали 1000 рублей. Об этом материал наших коллег из Гал-ТВ, который мы и предлагаем вашему вниманию. Представители Министерства сельского хозяйства и отдела по борьбе с экономическими преступлениями следили за порядком приема насекомых. В самом сборе принимали участие жители района. Заместитель Министерства сельского хозяйства Артуш Сарапикян рассказал о программе механического сбора клопа, благодаря которой осуществляется прием насекомых, отметив, что такие мероприятия будут проводиться во всех районах Абхазии, но начаты они будут именно с восточного региона. Было распоряжение Кабинета министров, распоряжение премьера, где создана рабочая группа. Комиссия, в рабочую группу входят представители Минсельхоза и представители службы ОБЭП. У нас зафиксировано в программе мероприятий между Сельхозом России и Абхазии. В эту программу входит одним из пунктов, значит, сбор мраморного клопа. И на эти цели выделено по этому мероприятию программе 7 миллионов рублей от правительства Абхазии. И в дальнейшем еще 3 миллиона будет выделено с Российской Федерации. 4 марта был дан старт. Мы начали с восточных районов Абхазии. Это Галский, Кварчальский и Ачамчурский районы. Прием клопа осуществляется строго при наличии документов, удостоверяющих личность, которые необходимы для заполнения специальной унифицированной формы, то есть закупочного акта. Мраморного клопа местные жители привозили в пакетах, мешках и пластмассовых бутылках. За килограмм вредителя людям выплачивали 1000 рублей. На сегодняшний день было собрано 212 килограмм клопа. Данный вид борьбы является очень эффективным. Ручной сбор позволяет значительно уменьшить популяцию насекомых. По словам Тамаза Цвижба, в прошлом году благодаря механическому сбору было собрано около 2,5 тонн насекомых. Судя по количеству собранного мраморного клопа, в этом году насекомых станет меньше. Процесс уничтожения сбора мраморного клопа идет в Гальском районе. Сегодня с утра занимаемся приемом. Уже почти более 200 килограмм собрано. Я думаю, что еще мы объявим, в течение недели будет обратно второй сбор. В прошлом году было собрано в Гальском районе 2,5 тонн. Это почти 2,5 миллиона мы выплатили населению. Процесс популяции в прошлом году мы сократили почти на 50%. Мраморный клоп нанес серьезный ущерб сельскому хозяйству. Наибольший вред он причиняет плодовым, ягодным и зерновым культурам. Также вредитель почти полностью уничтожил орех-фундук, который является основным доходом сельских жителей. Всему, что касается поврежденные овощи, фрукты, орех, третий сезон некачественные, мандарины, лимоны. Приезжали в прошлом году, тоже травили, в этом году тоже уже потравили. Но, не знаю, посмотрим результат. Придет сезон, фрукты, овощи. Тогда будет видно. По завершению приема собранных клопов прошел процесс утилизации. Вредители отправили в специальную заранее подготовленную яму, где насекомых сожгли, после чего засыпали землей. Борьба с вредителем будет продолжаться и после механического сбора, так как затем будет проведена химическая обработка. Эти меры помогут сократить количество насекомых и не допустить дальнейшей популяции. Анна Зарако, Илона Микава, Ника Гачава, Гал-ТВ. И о погоде.
По сообщению Гидрометцентра, в Абхазии ожидается переменная облачность. Ночью и днем преимущественно без осадков. К вечеру возможен дождь. Температура воздуха ночью плюс 6-11, днем плюс 14-19 градусов. Температура морской воды плюс 9 градусов. Информационный выпуск завершен. Я прощаюсь с вами. До встречи в эфире.